Около елочки. Я расскажу отрывок из поэмы «Некрасов мороз, красный нос». Не ветер бушует над бором, не с гор побежали ручьи, мороз воевода дозором обходит владения свои, глядит, хорошо ли метели лесные тропы занесли, и нет ли где трещины, щели, и нет ли где голос земли. Пушистые сосны вершины, красив ли узор на дубах, и крепко ли скованы длинный, в великих и малых водах. Идет, по деревьям шагает, трещит по замерзшей воде, яркое солнце играет в косматой его бороде. Забравшись на сосну большую, по веточкой пальцы бьет, и сам про себя удалую хвастливую песню поет. Глядись, молодица, смелее, каков воевода мороз, навряд тебе парня сильнее, и краше, видать, привелось. Метели, снега и туманы, покорны морозу всегда. Пойду на моря, океаны, построю дворцы изо льда. Задумаю реки большие, надолго упрячу под гнет. Построю мосты ледяные, каких не построит народ. Где быстрые шумные воды недавно свободно текли, сегодня прошли пешеходы, обозы с товаром прошли. Забравшись на горе недоброму вору, настрахши такую коню, люблю я вечернюю пору затеять лесу трескотню. Безмело я выбелю рожу, оно запылает огнем, и бороду так приморожу к вожжам, хоть руби топором, богат я, казны не считаю. Ну все не скудеет добро, я царство свое убираю, в алмазы жемчу серебром. Войди в мое царство со мною, и будь ты царицей в нем. Поцарствую славно зимою, а летом глубоко уснем.